не коснется молочка, если прежде не будет аккуратно мордочка. Мама учит мыть копытца непослушных поросят. Вот идут они к корыцу, пяточки у них блестят. Если утром дождик польется, солнце в небе ярче улыбается. Болеют часто те, кто живет грозитой пыли, кто забыл о чистоте. Мы с тобою все же люди, ведь везде так говорят. Неужели мы же будем хуже поросят? Если утром дети улыбаются, солнце в небе ярче улыбается. Поклон, давайте, ребята, сделаем, как вчера учили. Ой, молодцы.